Абсолютно открыто, прозрачно провести конкурс на замещение вакантных посадок. Как это делается в любой нормальной цивилизованной стране. Победит один кандидат, добро пожаловать. Победит другой, третий, пятый, это другой вопрос. А зачем? Есть, есть определен... знаем, это Есть определенный... Это продажная шкура будет. Ну, вот кроме вас, кроме вас. Его никто назначить не может. Если вы не будете в этом принимать участие, то вам останется до конца своей жизни только говорить, что все вокруг продажны. Те люди, которые поддерживали сепаратистов, не будут уволены. Те люди, которые поддерживали сепаратистов. Я буду требовать, чтобы они были привлечены к уголовной ответственности. Я буду требовать, чтобы они были посажены, чтобы все это сделано было публично. Да, я это буду делать. Но это никоим образом не основано ни на каких-то языковых принципах, ни на национальных принципах. Я абсолютно уверен, что в области полно своих кадров. Только надо найти и предоставить им шанс. Вот и все. Если нету в этом регионе патриотически настроенных учителей, я обращусь с призывом к народу, я не сомневаюсь, найдутся педагоги, грамотные, патриотически настроенные, которые будут готовы занять эти места. Я не отдам калечить будущее нашей страны.